Микеланджело Меризи де Караваджо. Итальянский художник. Знаменитые картины. Лютист. Лютистка. Признание апостола Матфея. Марфа и Мария Магдалина. Юноша, укушенный ящерицей. Корзина с фруктами. Вакх. Юноша с корзиной фруктов. Больной Вакх. Юдив и Олоферн. Иоанн Креститель. Пишущий святой Иероним. Давид с головой Голиафа. Ужин в Эмаусе. Амур Победитель. Погребение Христа. Игроки в карты. Музыканты. Успение Девы Марии. Давид и Голиаф. Обращение Савла на пути в Дамаск. Мадонна с младенцем и святой Анной. Неверие святого Фомы. Натюрморт с цветами, овощами, фруктами. Голова Медузы. Мария Магдалина. Обращение Савла. Иоанн Креститель. Нарцисс. Святой Франциск в раздумье. Экстаз святого Франциска Ассизского. Принесение Исаака в жертву. Соломея с головой Иоанна Крестителя. Святой Франциск в могиле. Рождество со святыми Франциском и Лаврентием. Се человек. Портрет Маффео Барберини. Мадонна паломников. Иоанн Креститель у источника. Святая Екатерина Александровна. Принесение Исаака в жертву. Антонио Мартелли, рыцарь Мальтийского ордена. Зубодер. Ужин в Эмаусе. Воскрешение Лазаря. Взятие под стражу. Мальчик, чистящий фрукты. Призвание святых Петра и Андрея. Мученичество святой Урсулы. Давид с головой Голиафа. Натюрморт с битой птицей. Святой Иероним в раздумье. Соломея с головой Иоанна Крестителя. Бичевание Христа. Увенчание тернием. Гадалка. Отречение святого Петра. Усекновение головы Иоанна Крестителя. Пишущий святой Иероним. Благовещение. Иоанн Креститель. Бичевание Христа. Иоанн Креститель. Спящий Купидон. Мученичество святого Петра. Бичевание Христа. Иные картины. Страшный суд. Глава апостола. Папа Урбан VIII. Иоанн Креститель. Портрет Шипионе Боргезе. Алоф де Виньякур и его паж. Мученичество святого Матфея.
Нападение Аполлона и Дианы на детей Необы. Коронация Наполеона и Жозефины в соборе Парижской Богоматери. Коронация Наполеона и Жозефины. Изгнание торговцев из храма. Бобовый король пьет. Цветочный натюрморт. Любовь Амура и Персея. Страшный суд. Далее просмотр картин только без звука. Наслаждаемся, смотрим, восхищаемся, радуемся.